Всем привет! Вы на канале Сочи Люба. Ореховские водопады сегодня на нашем пути. Мы увидели на склонах целые горки с примулой, незабудками и фиалками. Фиалки трепещутся под ветром. Это лесная герань. Иногда ее называют альпийской геранью. Сейчас именно в конце марта она расцвела. Горка. Видишь, туристы, очень сложный подъем, спуск. Даже с детьми, в общем. Вот такой спуск. Группа путешественников распределилась по дороге проселочной. Вдали вы видите снежные горы. Итак, мы идем. Мы проходим через село. Здесь целое хозяйство, пасека, куры. Вдоль дороги цветут нарциссы. Цветет кизил. Вот такое село, недалеко от Ореховских водопадов. Не сезон. Снега, никого нет. Редкие путешественники сейчас заходят. Но подождем пару месяцев.
Итак, мы спускаемся к Ореховскому водопаду в конце марта. Сейчас эти водопады полноценные. Меня сопровождает местный песик. И даже два. И мы полюбуемся водопадами с этой площадки. Камни в снегу. Каждое время года прекрасно. И мы обязательно приходим 4 раза в год на эти водопады. Преодолеваем 240 ступенек. Уже легко. И белоснежный водопад скатывается с этих гор.
зимний водопад, Ореховский водопад. Полноводный. Мы стоим, брызги долетают до лица. Есть что посмотреть в Сочи. «240 ступенек вверх» тоже нагрузка приличная. 240 вниз и 240 вверх. Кардиотренировка настоящая. Прошли проливные дожди, и с гор спускаются вот такие маленькие ручейки-водопады. Всю дорогу они сопровождают нас по склонам гор. Брызги разбрызгиваются прямо по всем камням. Здесь мы и помыли руки, и умылись. Папоротник, правда, подсох немного. Но ничего, скоро наступят теплые денечки солнечные, и вся природа оживет. Вот уже появились бутоны рододендронов. Здесь они фиолетового цвета. Скоро зацветут. Итак, мы идем к Нижнему Ажику, пробираемся вдоль скал, покрытым мхом, плющом, по тропинке. С противоположной стороны снег еще лежит на этих горах. Внизу река Сочи. Ну и мы такие радостные, потому что видим эту красоту и хотим передать вам хотя бы небольшую частичку, чтобы вы полюбовались, и когда будете в Сочи, приехали сюда и побывали в этих местах. Эта тропа доведет вас до экопоселения, которое называется Ажек. И там вы увидите быт русской деревни. Она расположена в экологически чистой зоне. Все постройки, крестьянский дом, баня, часовня, возведены по уникальной старинной технологии северных русских мастеров, без единого гвоздя. Готовые декорации в лесу. Да и какой художник сможет придумать? Природа создала
уникальные краски, все уникальное. И только человек копирует, пожалуй, с нее всю эту красоту. Тропа проходит по берегам рек, поросшим лесом колхидским. Прекрасные виды на скалистые склоны, бурные реки, уютные лесные поляны. И тут так прекрасно дышится. И когда вы дойдете до ручья Сванидзе, здесь особенно живописно. Купели, каскады водопадов, руины храма. По пути встречаются водопады, и почти все они называются девичьи слезы. Давайте посмотрим. Всем пока. До следующей встречи. Подписывайтесь на мой канал Сочи Люба.